на канале Супергерой сегодня мы открываем большой киндер фикс мармелад хотелось сказать, менять цвет и какие то леденцы ну, а где же ты это все взял Андрюшка ты и маму купили может расскажешь про каждое понемножку расскажи, расскажи про каждый свой подарок откуда он взялся а ладно вот киндер мы никак не могли найти но потом мы зашли в пузатую хату, и там была кишеня. В той кишени мы еле его нашли. А потом э, приехала к нам э, тетя... В общем, приехала к нам одна тетя в гости и привезла фикса мармелад. А хот -вилс мы нашли в эпицентре. А мармеладки в Львове... Ой, а шик... Ой, это... Конфетки? Да, конфетки во Львове купили. А за что тебе этот э, за что тебя купили? За то, что в Карпатах на лыжах научился кататься. Молодец. Очень быстро, да? Да. За два дня. Опа, и все, и угу. поехал. Ясно. Yes. Ну ладно, что будешь первым открывать? Киндер. Да. Давай. Так, ну-ка, что же там такое, Андрюшка? Тебе интересно? Ага. Большая капсула. Ох ты. Что такое? Он что, в погод идет? Ну ладно, покажи мурашку, что там за мурашка у тебя? Вот такой мурашка какой-то. Такая что? Ой, боже. Ой. Еще какие-то бумажечки, листочки, цветочки и ветки дерева. стекло да, так что сейчас ты будешь делать собирать и что можно делать этим стеклом интересно ну, что-то увеличивать нужно общем, инструкцию посмотреть и понять как его собирать да да давай это сделаем уже потом давай Угу. Весь киндер надо отложить в сторону. Давай. А что у тебя второе по списку? Ой, второй выписку. Их А что это означает фикса мармелад? Тут так написано фикса мармелад. Мы еще такое никогда не открывали. Посмотрим сейчас. Кого будешь угощать? А? Кого будешь угощать? Настю и маму. А меня? Тебя тоже. А кого-то детей в садике? А кого-то детей в садике? Может. А, наверное, буду. Да. Тут, наверное, фиксики. Покажи, как они выглядят. Парочку. Зеленый, желтый и... Как гусеницы какие-то, да? Да. Зеленый и желтый, в общем. Еще? Ну-ка, давай посмотрим. Дашь одну попробовать? Спасибо. Так, что дальше? Да, ну да, дальше. Попустим полочик делать, Давай. А потом машинку с трека будем пускать. Ой, не поддается. Вилс крутейший. Папа, она уже чуть-чуть поменяла цвет, смотри. Уже? Да, вот зеленая. А пошли в ванны и поменяем, чтобы долго не сидеть там с этой водой. Давай. Пошли. Давай. Так, раз, два, три. Так что okay. горячие. Горячий надо. Говорят. Okay. А что горячее. Меняй. Меняй? Смотри, смотри, смотри. Okay, класс. Обалдеть. Вот это классная мышка, да? Да. А ты так, что обратно поменяла, как его нужно сделать? Холодный. Она два раза меняет. Сильно холодно сделать. Нет, ну, а, видишь, уже красно. Вау. Класс, да? Да. Еще раз. Ух ты! Желтая. Класс. Какой ты хотел? А? Такой хотел? Я не ожидал, что такое будет. Давай, давай, давай. давай, Настя, покажем. Давай, сейчас это все, что открыл, сейчас останавливать видео, да? Нет. А что еще? Ну еще будем. Ну давай, Андрей, что тут вот... уже память заканчивается, поэтому давай. Открывай быстренько и будем заканчивать. Да, ладно. В общем, крутой у тебя хот вилс получился, да? Да. Так, дальше идем. Львовские вкусняшки. Не поддается. Так, посмотрим. Там разноцветного тебя, да, Андрюш? Там да, миньон попался. Это, там еще рисунки какие-то, да? Угу. Ну как? Ананас. Ананасовая. Не дашь какую-нибудь попробовать? Угу, спасибо. <клыш> Сейчас пойдем угощать всегда, Андрюшка. Да. Ну что, давай, заканчиваем свою программу. Спанч Андрюшка, заканчивай программу. Да, ладно. Выключать? Нет. Место заканчивается, Андрюша. Давай, побыстрее поторопись. Потом выкинешь. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал Супергерой. Пока-пока. Все, можно?